Заменил клиновой ремень на новый, но проблему это не решило. Пытаюсь выяснить, в чем проблема. Откуда идет шум? Шкив генератора изношен. Также коленвала и помпы. Генераторы, подшипники стучат. По ремню видно, что работала верхняя часть и износилась до кордовой нитки, а сам клин в работе участия не брал. Проскальзывание ремня на изношенных шкивах дает звук, похожий на свист. Изношенные подшипники в генераторе также дают неприятные звуки при работе. На данный момент могу заменить генератор, так как он у меня запасной. Я его восстановил, и он ждал своего часа. Это заводской штампованный шкив. А здесь шкив точен на станке, и он рабочий. Пришлось сделать изоляционную колодку. Заводская лопнула. Также поставлю этот регулятор напряжения на новый генератор. Я знаю, как он работает, а этот еще нужно проверять. Износ коллектора есть, выработка почти что одинаковая. А здесь коллектор уже новый стоит. Также шум есть от ГРМ. Натяжной ролик новый стоит. Где-то трет об защиту. Так долго слушать нельзя, помпа не работает. Нужно разобрать и посмотреть, что там изношено и что нужно будет заменить. Помпа имеет люфт. Эта шестерня промвала трет об металлическую защиту. Снять ее никак не могу. Думаю, болт шестерни еще на заводском фиксаторе стоит. Шестерню коленвала открутил без проблем. И хорошо сделал, что решил посмотреть, в каком она состоянии. Зубья изношены уже так значительно. И вот еще очень плохая картина. Отлив шестерни, который играет роль шпонки, уже не на своем месте. Он смещен, и при последующем затягивании шестерни может попросту отвалиться. Теперь я понимаю, почему метка на шкиве не совпадала с меткой на пластиковой защите при ВМТ первого цилиндра. Всегда при настройке смотрел метку на маховике. Видно, что течь масла есть уже очень давно. Сальники тоже нужно заменить. Пластиковая защита тоже уже не в лучшем состоянии. Крепления отломались. Хорошо было бы ее заменить. Шестерня не оригинальная. Название какое-то незнакомое. Износ большой. С этим дефектом как-то страшно было ее назад ставить. Как будто этот отлив сейчас рассыпется. Затягивая болт, я немного подстраховался, чтобы не срезать при затяжке этот отлив на шестерне. Вот таким способом придерживал шестерню. Маховик само собой зафиксирован, и нагрузка идет не на шестерню. Это очень важно, так как можно угробить и новую шестерню, если ею делать упор. Все собрал, теперь понятно, что нужно будет заменить, и все это за раз сделать. Уже немножко потише работает. Можно поездить, пока не купятся новые запчасти.